Всем большой привет, вы на канале Вечное Лето. Привет! И сегодня мы вам расскажем, как купить недвижимость на Кипре. С нами Инга, вы ее уже знаете по нашим предыдущим выпускам. Она помогает нашим соотечественникам подобрать здесь жилье. И она будет сегодня нашим переводчиком, потому что наш продавец киприот. Все так? Его зовут Андре. Да? Андреас. Дома на побережье пользуются огромной популярностью. Расскажи, пожалуйста, что это за район, где мы находимся? Мы находимся в районе деревни Бея на высоте 600 метров над уровнем моря. Вы видите, какой прекрасный вид открывается с этой виллы. Да, очень красиво. Деревня Бея расположена в 14 километрах от города Пафоса. Понятно. Слушай, а сразу скажи, много русских покупают недвижимость на Кипре? Да, огромное количество русских покупает недвижимость на Кипре. Начиная с наших звезд русской эстрады и заканчивая политиками и, конечно же, простыми нашими согражданами. Понятно. Ну, давайте скорее пойдем смотреть. Мы хотим в одном видео вам показать несколько вариантов, разные по цене, разные по метражу. А вы уже сами посмотрите, выберите, что интересно именно вам. Я постараюсь задать все интересующие меня вопросы. Если я что-то забуду, вы в комментариях, в свою очередь, напишите, спрашивайте. Инга вам ответит. Ого, какие двери шикарные. Заходим. Ребята, готовьтесь. Hello. Hello, you got exactly the right footwear. Ковры здесь у нас. О, какой красивый вид. Это все Yeah, just ваше. have a look. Кем вы работаете? Давайте сразу выйдем на террасу, посмотрим, какой фантастический вид открывается. Чтобы вы понимали, здесь есть бассейн. Constantina fly screens. В общем, этот мужчина, это хозяин дома, он его Like продает Volkswagen, they сейчас. call them VW. Do you remember Потому что 60s? для двоих, So, их сейчас осталось только двое, и для двоих этот дом слишком велик. Осторожно. О, обалдеть! Тут можно было еще один дом построить. Какой красивый бассейн! Вау! Это просто фантастика. Я в шоке. У-ху! Обалдеть! Инга, скажи, пожалуйста, есть ли какие-нибудь бонусы, преимущества при покупке недвижимости на Кипре? Если я, допустим, покупаю здесь дом, квартиру, я смогу здесь жить? Расскажи вот про эту политику. Конечно, при покупке недвижимости на Кипре вы можете подать заявление в иммиграционной службы и получить вид на жительство. Вне зависимости от какая сумма, на какую сумму был куплен дом или же квартира. Это может быть даже просто маленькая студия. Соответственно, при покупке, то есть для оформления в иммиграционных службах вам также понадобится открыть счет в банке и положить туда хотя бы 10 тысяч евро. То есть это первоначальная сумма, которая должна находиться в банке. И также миграционные службы должны видеть, что на этот счет вам поступают деньги извне, то есть чтобы доказать, что вы не работаете на Кипре. Понятно, да? имеете То есть посторонний имеете посторонний источник, и на ваш счет постоянно, хотя бы даже если не ежемесячно, хотя бы 2 раза в год пополняется. Да? В этом случае вам оформляют вид на жительство, и вы можете спокойно проживать на Кипре. Сколько угодно, не выезжая? Сколько угодно, не выезжая. Обалдеть. Да. Это вот если я покупаю любую по стоимости квартиру. Любую А расскажи по еще, как стоимости получить именно гражданство, вот этот вот европейский паспорт, какие условия? Может, среди вас есть такие? Чтобы получить европейский паспорт, то есть кипрский паспорт, вам необходимо инвестировать здесь, именно у нас на Кипре, 2,5 миллиона. То есть это может быть любые инвестиции, это может быть покупка недвижимости, открытие каких-либо фирм, в которых, кстати, вы сами сможете стать и владельцем, и директором, и так далее, потому что автоматически вы уже будете иметь паспорт и имеете возможность работать на Кипре, соответственно, да? Инвестировать такую сумму. То есть, если человек имеет бизнес в России, в принципе, оттуда ему поступают деньги, ему не обязательно даже покупать за 2 миллиона Нет, здесь? не обязательно.
Да, кстати, с 2017 года вышел новый закон, и эта сумма с 2,5 миллионов снизилась до 2 миллионов. Это вам как приятный сюрприз, приятный бонус. А еще я читала, что отменили налог на недвижимость на Кипре, что тоже Да. способствует Совершенно повышению верно. покупательской Да. способности. Совершенно верно. В 4 раза с 2017 года увеличилось число продаж недвижимости на Кипре. Сейчас это лакомый кусок. Ну, пойдем посмотрим виллу. Он Да, разрешит конечно, нам походить там конечно. на 2-й этаж. Сколько ее стоимость? Стоимость этой виллы 1 695 000. 1 695 000. Да сделал бы уж сразу 2 миллиона. И сейчас я вам хочу показать зону барбекю. Здесь она тоже есть. Если вы захотите со своими друзьями устроить вечеринку на улице, здесь есть, смотрите, вот такая установка. Та-дам! Можно нажарить мясо, вот здесь вот накрыть стол, и получится, знаете, как вот в фильмах про Италию, Сицилию, как люди пьют вино, едят мясо, пироги, фрукты, любуются таким видом. Просто сказка. Это вот, как, знаете, как из кино, как из фильма «Дом». We have four, but this one here Yeah, it's a is, guest bedroom. we use this as a study because there's only the two of us. So But you this- use it like a cabinet. We do, but Yeah. this would be a bedroom for downstairs. If all Yeah. this comes out, this is a downstairs. Okay. The bathroom is through here. Right. So every bedroom has a, no, this one. Oh, sorry. Every bedroom has a bathroom, Bathroom. a Alright. complete bathroom. Yeah. So here. Yeah. Very good. So that goes for the downstairs and Смотрите, какой здесь душ, все плиточкой, все красиво. Посмотрите, какая большая просторная кухня. А сколько квадратных метров? do you want meters. Covered area is, I don't have it with me. What's the covered The area? covered area. There's 345 square meters. Covered. Yes, because 345 квадратных метров покрытой площади. the building plot, this is a 10% building zone. Yeah. So therefore the plot itself is 3,450 square meters. И сам участок 3300. 3,450 square meters. 3450 квадратных метров. Это сам участок. Так как дом, когда мы ведем строительство отдаления от города, вы видите в каком месте, да, на горе, то есть там, где нет других домов, то мы имеем право застроить 10% от участка. Соответственно, дом 345 квадратных метров, сам участок 3400. Понятно. А вот расскажи, пожалуйста, здесь есть какой-то закон, который запрещает оформлять недвижимость в полную собственность? Можно ли здесь купить землю? Передается ли она потом по наследству? Конечно, Такие моменты. конечно. Землю здесь можно купить в собственность. И бывают исключения, бывают участки земли, находящиеся рядом с морем, которые относятся к церкви, к местной церкви. Именно те участки, они обычно сдаются в аренду на 100 лет, так сказать, на 99 лет. Да? То есть это хватит вам, может быть, вашим детям, но уже внукам. А перепродать нельзя? Перепродать можно. Можно Тогда, перепродать. получается, следующему Да. собственнику еще будет 100 лет. Да. Понятно. А вот другие, вот этот дом можно в полную собственность? Это да, это дом в полную собственность, и просто участок земли для строительства можно купить в полную собственность, то есть Понятно. это будет лично ваше. Хорошо, спасибо. А можно на 2-й этаж? Can we see the second floor? Sure. Do you not want to do the first floor now? Yeah. Do you want to do Давайте that первый first? этаж. Уже все с мебелью продается, да? Или как? Да, уже все продается с мебелью. Мы сейчас идем на 2-й этаж. Здесь столько света, столько окон. Ну, рассказывайте. Okay. Окей. So this bedroom, that bedroom, the same. Ага. So each has its own На втором bathroom. каждая спальня имеет свою ванную комнату, душевую кабину. Есть выход на балкон с этой спальни. Смотрите, какой красивый балкон. Какой вид открывается, боже. Изумительный, да. Смотрите, какие высокие потолки. Each room has its own built-in cupboards. Ага. So each room. Шкаф, все дела. Шкафчики.
Ну вот они сделали прямо для себя. В Таиланде показывали вам шоурумы, квартиры, которые еще не Because the построены, design of the только houses is будут. exactly А the это уже same прям as готовый in the дом old со ones. всей мебелью. То есть, и эта вторая комната, она такая же, идентичная первой комнате, которую мы видели, да? Вы только посмотрите. Вы просыпаетесь утром с чашкой кофе или чая и смотрите на свои владения. Обалденно, да? Очень красиво, очень красиво. А есть ли здесь у вас на Кипре система рассрочки, кредиты, что-то такое? Конечно, вы всегда сможете оформить кредит в банке с 30% предоплатой. Ага, 30%. Первый взнос 30%. И, конечно же, в разных банках процент разный колеблется. От 3,5, 4, 4,5, 5, в зависимости, с каким банком вы заключите договор. Понятно. А здесь что больше покупают, новостройки или вторичку? Вы знаете и то, и другое. Я могу сказать, что покупают и вторичные, но и также новостройки тоже ценятся. Понятно. А вот расскажи мне прям вот быстренько в 3 словах, как вот человеку купить недвижимость на Кипре? Вот он прилетел. Дальше Ну, какой конечно шаг? же, нужно обратиться К тебе. ко мне, Дальше. например, да. Я помогу этому человеку, во-первых, познакомиться с хорошим адвокатом, который поможет с оформлением всех документаций и проверкой этого недвижимости, которую будет приобретать Что человек. за проверка? Прям быстренько. Вот именно на титульный лист. Ага. Если титульный лист, если его нет, как быстро его можно получить? И чтобы все это было чистым и прозрачным, так сказать, да, понятно. чтобы все документы были легально и легально оформлены. И, конечно же, мы покажем на любой вкус недвижимость, начиная в зависимости, что интересует Понятно. клиента. Да? Выбрали Если его дом. интересует около моря, пожалуйста, если их интересует в горах, а я рекомендую всегда горы, Да? ну, конечно, здесь чище воздух. Здесь нет влажности в летнее время, здесь прохладно вечером в летнее время. Да, но есть свой минус, здесь холоднее зимой. Но для этого можно поставить обогрев, вот и все. Понятно. Все, выбрали квартиру или дом, дальше какой шаг? А дальше мы уже с адвокатом идем в банк, Оплачиваем. да, и оформляем именно кредит, если кого-то интересует кредит. Если нет, то идет полностью оплата, но тоже через банк, конечно же. да. Понятно. И через какое время я получаю документы? Если вы покупаете за наличные, то есть не берете кредит, от 45 дней до 2 месяцев ваши документы будут готовы. Но если вы уже будете брать кредит в банке, то тогда примерно 3 месяца. 3 месяца. А вот пока готовятся документы, я уже могу здесь жить или пока Конечно. нет? Все, вопросов больше нет. Спасибо. А покажешь нам еще, да, что-то ты хотела нам показать? Что еще будет? Да, конечно, мы посмотрим еще апартаменты и посмотрим, которые находятся в данный момент под конструкцией. Да? Новостроечку, Новостроечку, да? да. Отлично. Все, движемся дальше. Здесь, смотрите, с главной спальни, с хозяйской спальни, какой балкон просторный. Вот балконы здесь, конечно, ребята, они поскупились на них. Посмотрите. Ну, здесь, конечно, еще лучший вид. Какие горы, какое море, бассейн. О, мороз по коже. Вот даже, в принципе, и не надо на берегу, потому что здесь вид крутой. Ну, шикарно, что я тут буду. Это самое дорогое, что есть. Вот самое дорогое, что мы сегодня вам покажем. Чтобы вы увидели размах, что здесь можно купить. No, because I don't. Yes, exactly. Смотрите, еще в хозяйской спальне какая душевая комната. Move up your way. 2 раковины, биде, У унитаз. каждого своя персональная раковина. Да, персональная раковина, это представляете? Ну, шикарно, все такое прям модное, стильное, дизайнерский интерьер. Они не поскупились ни на мебель, ни на отделочные материалы. Видно, что все сделано с душой, с любовью для себя, для жизни, для детей, для внуков. Такой женщины, это гардеробная. Гардеробная комната, вот посмотрите. Это целая спальня, еще одна, только здесь сделали гардероб. Очень красиво. Зачем сапоги? У вас так бывает холодно, что носите сапоги? Зимой носим и сапоги, и шубы тоже. Это Но вы вы понимаете, это Ага. только вечером Выгулять. выгулять. Ну все, я тут все посмотрела, мы все, да, показали. Еще, может, покажем вам вид с воздуха, если Саша запустит квадрокоптер.
Мы движемся к следующему объекту. Инга, в какой район мы едем? Мы находимся там же, в районе Коралбея, в деревне Пей. Сейчас мы уже едем в населенный пункт, так сказать, в деревушку, где посмотрим апартаменты. Все, добрались до следующего комплекса. Посмотрите, какой он красивый. Все из камня. Интересно, а бассейн у них тут есть? Квартира D2. Заходим. Просторная кухня. Сколько здесь квадратных метров? Участок 125 квадратных метров. Сама квартира 87 квадратных метров. 87 квадратных метров. Это значит, здесь кухня, гостиная. Гостиная, небольшая столовая. Смотрите, здесь можете с своими друзьями ужинать. Пойдемте посмотрим еще туалет. Вот душ. Это у нас унитаз, раковина, зеркало. Все хорошо. Две туалетные душевые комнаты. Ага. И две спальни. спальни. Две спальни. Причем с этой спальни есть выход на террасу. Очень удобно. Это даже может быть детской, потому что там две кровати. И вот это хозяйская спальня. И от хозяйской спальни есть еще санузел отдельный. То есть в квартире два санузла. И из хозяйской спальни также есть выход вот сюда на террасу. Здесь у нас шкаф. Квартира уже с мебелью продается? Да, квартира будет с мебелью. Какая у нее итоговая цена? Итоговая цена 140 тысяч евро. 140 тысяч. Эта квартира находится в комплексе, как вы уже обратили внимание. В этом комплексе имеется подогреваемый бассейн, имеется гимнастический зал. Клево. Да, так что, пожалуйста. И, конечно же, все остальные услуги по очистке территории, по содержанию сада, бассейна и так далее. А это район хороший, что ли? Это очень хороший район, он очень спокойный. Это деревня Пей, как я уже говорила, находится в 14 километрах от города Пафос. То есть здесь очень спокойно и безопасно.
Скажи, пожалуйста, про территорию, что здесь есть. Шикарный бассейн. Также есть гимнастический тренажерный зал. Вот он, да? Да. И в этом же гимнастическом зале имеется закрытый зимний бассейн подогреваемый. То есть в зимнее время вы можете пользоваться закрытым бассейном. Хотите пройти посмотреть гимнастический зал? Крытый бассейн. Как вы видите, крытый бассейн и джакузи. Джакузи. Позанимался, покайфовал. Клево. И круги, и всякие там игрушки для игры. Сауна есть еще? И сауна у них тут. Боги, каболы. Круто. Вот тот бассейн, он неотапливаемый. Когда на улице тепло, вы можете в нем плавать. Этот уже отапливается. Давайте посмотрим, какой у них тренажерный зал. Проверка пришла. Хороший тренажерный зал. Зеркала, кондиционер, полный комплект гантелей. Это очень хорошо. Все необходимые тренажеры есть и никого. Можете включить музычку и изгонять жиры. Инга, скажи, пожалуйста, какие у вас вообще средние цены на квартиры на рынке и сколько за квадратный метр? Если мы говорим о вторичном рынке, то цены стартуют примерно от 45 тысяч за небольшую студию. Если это первичный рынок, то примерно от 70 тысяч за студию. Если вы хотите узнать стоимость квадратного метра, то вторичный рынок у нас начинается примерно от 1200 евро за метр квадратный, первичный рынок от 1500 и до 3000. То есть там уже в зависимости, какой материал вы хотите использовать при строении, ну, естественно, Поняла, спасибо. район, где вы хотите строить. Инга, рассказывай, куда мы приехали. Мы приехали на объект, который находится под строительством. Это прекрасный комплекс, который будет состоять из 12 вилл, из 12 домов. То мы можем походить, посмотреть стройку. Посмотреть, да, идет строительство в данный момент. Этот комплекс, как я вам уже сказала, состоит из 12 вилл прекрасных, которые из них трехспальные виллы или же четырехспальные виллы. Вас интересует стоимость? Да, сколько? Стоимость трехспальных вилл 475 тысяч евро и четырехспальных вилл 525 тысяч евро. 125. Понятно. У каждой виллы, как вы видите, довольно-таки большой участок, 800 квадратных метров. Это довольно-таки очень хороший, шикарный участок, где можно соорудить сад. И к каждой вилле относится свой персональный бассейн. Слушай, я хотела тебя еще спросить, как у вас обстоят дела с недостроями? Бывает ли такое, что люди вложились в недвижимость, квартиры не достроились, обманутые дольщики? Нет, такого на Кипре не бывает. Дело в том, что при покупке нового жилья, то есть если вы покупаете проект в планах, то оплата этого проекта идет поэтапно. И, конечно же, заключается договор, и изначально этот проект принадлежит вам. То есть вы владелец этого проекта. Оплата этого проекта, как я уже сказала, идет поэтапно. Если заливают бетон, вы оплачиваете за это. Если идет строительство кирпича стен, вы оплачиваете за это, то есть поэтапно. Если вдруг та строительная компания, с которой вы заключили договор, обанкротилась,
проект все равно принадлежит вам. Вы можете нанять следующую строительную компанию и продолжить ваше строительство. То есть я должна вместе со своими соседями, все, кто купили, да, квартиры, Да, мы вместе нанимаем и достраиваем. конечно. У нас никто это не отберет. Никто это не отберет, это принадлежит вам. Понятно. И последний вопрос. Вы кто- можете также не обязательно со всеми соседями. Вы можете взять и достроить свою личную виллу, которую вы строите. Ну, это да, это А вы понятно. не зависите от соседей. Я просто подумала, если в комплексе ну, такая ситуация возникнет, когда не дома, а прям квартиры в комплексе. И последний вопрос, который я хотела задать. Скажи, пожалуйста, кто на Кипре оплачивает услуги риэлтора? Наши услуги на Кипре оплачивает продавец недвижимости, тот, кто хочет продать. А какие бонусы, какие плюсы покупает человек, когда он идет покупать недвижимость с тобой? Ну, первое, конечно же, сразу же скажу, что это русскоязычная поддержка. Второе, хорошие цены. Вы сможете у нас купить и самую дешевую недвижимость вторичного рынка до самой дорогой первичного рынка. Ну и, конечно же, это поддержка адвоката. Мы всегда вам поможем связаться с адвокатом и оформить правильно и легально все документы. Понятно. А если человек находится сейчас пока в России, но он уже хочет посмотреть, какие варианты есть, вы можете скинуть в электронном виде информацию? Конечно, мы можем предоставить информацию нашим клиентам и в электронном виде. Главное понять, что именно ему нужно, да? То есть чем интересуется клиент, вторичным или же первичным рынком, и предельно понимать, какой бюджет у нашего клиента. Если у вас остались какие-то вопросы или если вы хотите купить недвижимость на Кипре, то контакты Инги мы оставим внизу в описании к этому видео. Пишите, связывайтесь. Ты же поможешь, все Конечно, расскажешь, конечно. ответишь. Да, с удовольствием поможем, расскажем и ответим. У нас на этом все. Большое спасибо, что посмотрели это видео. Были на канале Вечное Лето. Если этот выпуск вам понравился, он был для вас полезным, то ставьте лайки, подписывайтесь на наш канал. Увидимся в следующих выпусках. Вас очень сильно любим. До новых встреч. Пока.